Набрала 126 баллов, 43 балла за рабочие, качество 40 баллов экстерьер, 20 баллов на нащадки за поход же 20 баллов, задний балл 126, первое место чемпион выставки. На втором месте тоже класс элита Роско Рева Михаил Алексеевич. 50 баллов за рабочее, за рабочее качество, 40 баллов у него за экстерьер, 6 баллов за потомков. Да, вот здесь разница в 14 баллов за потомков. Вот она, даже с, которая 7 баллов больше за рабочее качество, они не перекрывают эту семейную собаку. это русский. Так что у нас есть чемпион, вы отдаете. Поздравляю вас. Мы рады, что вы поддерживаете РНМ Не просто Гончаков, а старых заводчиков. Спасибо большое. Не избавляете, обороты, не учитесь гонять а собак по интернету, а ходите с ними в лес, вот, и зарабатываете дипломы. Нам, с этим вас и поздравляю. Вам надо сейчас получить этот, вам надо сейчас получить э, сертификат, и с этим сертификатом вы должны будете подойти.